Здравствуйте всем! Добро пожаловать на канал Магия Песка. Старинные турецкие гаремные гадания на песке для вас. Дорогие зрители, гости канала, не забывайте подписываться, нажимайте на колокольчик и получайте уведомления о новых видео. Огромное спасибо заранее за ваши лайки, за ваши хорошие добрые комментарии, за ваши донаты. Земной вам поклон, мои милые. Прошу за вас каждый день высшие силы, чтобы вам послали в 1000 миллион раз больше, чем вы помогаете мне. Тема сегодняшней отсыпочки звучит так. Рука судьбы. Что заберет, а чем одарит? Если тема интересна, пожалуйста, посмотрите на песочек. Мысленно, либо вслух задайте такой вопрос. Рука судьбы. Что у меня из жизни заберет, но а чем меня одарит? Надеюсь, вы настроились. Я убираю Назар. Прошу высшие силы дать мне возможность ответить на все ваши вопросы и послать для вас только самую важную, самую нужную и самую полезную информацию. Давайте посмотрим, что же такое будет, да, чем вас одарят и что из вашей жизни заберут. Так. Ну, смотрите, тут выходит больше вот по первой части, да, что у вас из жизни забирают. Во-первых, вы сами видите, да, что все рисунки идут от центральной вниз, да. Здесь явно какой-то шабаш происходит. Вы уже извините меня, но выглядит именно так. Какие-то беснующиеся люди, какие-то люди, которые что-то от вас хотят, что-то требуют, которые разрывают просто вам голову на кусочки, да, мозг взрывают. Вас растаскивают на кусочки. Это люди какие-то абьюзеры, интриганы, злые, противные, мошенники, лжецы, не знаю, лицемеры. То есть тут их много, понимаете, это не один и не два человека, как будто бы много, шабаш, да. Эти люди из вашей жизни уходят. Одни уходят влево, другие уходят вправо. То есть с двух разных сфер в вашей жизни эти люди уйдут. То есть ваша публичная жизнь, да, и ваша личная жизнь. Оттуда и оттуда люди уходят. Вы, мои дорогие, слишком сильно подвержены влиянию людей извне. То есть вы как-то слишком прислушиваетесь, присматриваетесь, берете примеры, может быть, что-то на себя даже перетягиваете. Вас, рука судьбы, от дурных людей просто уже, ну, скажем так, отворачивает, потому что вы, извините меня, по доброте душевной, вы не разбираетесь, кто человек плохой, а кто человек хороший. Вы человек с большим сердцем, для вас все люди хорошие, да, вот есть такое понятие человеколюбец, это про вас. То есть вы всех людей любите, вы всех людей считаете, ну, созданиями Божьими, да, поэтому считаете, что, ну, как бы, да, и на солнце есть пятна, и не все люди идеальны, но тем не менее, ко всем вы хорошо относитесь. Чрезмерно дружелюбный человек, чрезмерно открытый человек. Ну, а дурные люди, смотрите, как много вы их с собой насобирали, сколько много дурных людей вы насобирали за свою жизнь. Очень много, и они прям к вам лепятся, клеятся. Все что-то от вас хотят, все что-то от вас добиваются, кто-то в наглую использует, кто-то в хитрую. То есть, да, то есть в любом случае тут идет момент именно каких-то вот, знаете, вот присосок к вам, да, пиявок, просто по-другому не скажешь, энергетических пиявок. То есть работаете вы на работе, ваше начальство вас просто динамит, да, то есть вы работаете больше всех, получаете меньше всех. Если вы, например, в семье, ну, тоже такая ситуация, что вы вроде как бы больше в семье всего делаете, а вас как будто бы ни во что не ставят, да? Все там, ну, добрые слова, ласка и прочее достаются другим. Если вы где-нибудь, да, в каком-то обществе пытаетесь со всеми, там, не знаю, поговорить, быть услужливым, хорошим, добрым человеком, то вас могут и игнорить, и как-то, ну, отстранять, да, отталкивать. То есть какие-то вот вещи, да, вроде как бы, ну, своя рубаха парень, да, ничего страшного не случится, поймет. У меня сейчас более важные дела. Если какой-нибудь вашей подружечке там нужно выговориться, поплакать, либо что-то одолжить, то она прям может и в 12, и в час ночи к вам там и позвонить, и завалиться, и выспросить, да, как будто бы вот, ну, ты же должна, ты же мне раньше всегда делала, значит, делаешь сейчас. То есть какая-то вот бесшабашное какое-то поведение в вашу сторону. И
ну, честно, высшие силы уже смотреть на это не могут. Они не могут смотреть на то, насколько вы сильно разрушаете свою психику и свою жизнь. Вот эти люди, вернее, разрушают вашу психику и вашу жизнь. Вы этого не понимаете. То есть вы ищете проблему в себе. То есть вам кажется, что нет, что-то со мной не так. Да? Это я какая-то не такая, либо я какой-то не такой. А на самом деле вы просто человек очень-очень добрый. Еще чуть-чуть, и у вас крылышки вырастут. Вот я просто на этом песке это вижу. Вы можете сомневаться, можете махнуть рукой, когда слышите мои слова, но я не буду врать. Кто смотрит мои гадания, знает, что я всегда говорю правду. Мне нельзя врать, да, это именно тот обет, который я давала, идя на путь эзотерики. Мои милые, здесь вас уже просто спасают, вас уже за руки выводят из этого состояния. И если в вашей жизни будут происходить потери, а я вижу, что они будут происходить, потери именно по людям, да, вот людям, которые вас окружают, и эти потери будут некачественные, это потери будут количественные. То есть дурных людей просто заберут. Дурным людям поставят табу. Нельзя им будет к вам приближаться, они к вам и не приблизятся. Будут в вашем окружении, пусть немного людей, но они будут хорошие, добрые, светлые, такие же, как и вы. Да, понятно, что вы можете себя немножечко почувствовать не в удел, потому что вы привыкли бегать везде, за всех все решать, всем помогать и все для всех делать. Поэтому вам предлагается новое дело, вам идет новая возможность. Новое дело касается, тут 3 новых дела. Видите, одно дело, как вот росточек, да, второе дело и третье дело. Первое новое дело касается вашего какого-то состояния, да, ваших талантов, ваших способностей. То есть вы будете развиваться в своем каком-то внутреннем, да, смотрите, внутренний мир ваш развивается, ваше внутреннее какое-то состояние в искусстве, в таланте, в способности. Кто-то начнет картины писать, кто-то начнет, не знаю, вкусно готовить, кто-то начнет вязать, шить, музыку сочинять, стихи писать. Кто-то начнет, может быть, даже не знаю, заниматься ясновидением, эзотерикой. То есть у кого какой талант. Кто-то на массаж пойдет, кто-то займется какими-нибудь бьюти-процедурами. Понимаете? То есть вы будете раскрывать себя, свои таланты и то, что вас будет делать счастливой. Понимаете? Вот этим вы займетесь. Второй росток касается отношений. Отношений, когда как будто бы пара меняется местами. То есть если раньше женщина полностью, либо мужчина вкладывался в отношения, все на себе тащил, был козлом, либо была козлихой, да, правильно, отпущение, когда если что-то случится, кто виноват? Ты виновата, ты не досмотрела, ты не доделала и прочее, прочее. Вы меняетесь ролями. То есть женщина становится такой, знаете, главой семьи, либо мужчина действительно занимает свое место, потому что бывает такое, когда мужчина из-за любви уступает место своей женщине, своей жене. Вот у вас восстановление идет, по справедливости будет, да? Кто, например, больше всех делает, тот и будет главный. Кто больше всех вкладывается в отношения, тот и будет главным. Я вижу, что здесь будет ситуация, когда вашего партнера напугают. Здесь, смотрите, видите, появится третий человек, который напугает вашего партнера, что как будто бы вас заберут и все, и не будет с тобой рядом такой удобной, доброй женщины либо мужчины. И партнер одумается, станет как шелковый, извините, но такие перемены даже произойдут. Если у вас вообще нет отношений, то у вас появится сразу несколько человек, с кем вы будете выстраивать отношения. И опять же таки, смотрите, несколько человек, это может быть и 2, и 3 даже человека, но один из них, он идет как какая-то фальшивая персона, у которой, либо рыльца в пуху, либо, может быть, человек не свободный, но при этом будет себя позиционировать как свободный человек. Будьте внимательны. Этот человек, он идет как не для вас, он идет, да, как чтобы с вами выстраивать отношения, либо где-то вас искушать и прочее, а он идет как стимул для тех других, которых он будет подстегивать, чтобы они более активно вас добивались и были более решительны, да, в своих проявлениях. Я вижу, что вы одиноким человеком не остаетесь. Вы остаетесь при семье, при хорошем, стабильном, серьезном таком подходе к семье, да, когда в семье люди общаются, не ругаются, не бодаются, не притираются, а именно общаются. Все решается разговором, коммуникацией. И нету каких-то острых углов, нету каких-то подводных камней, где человек человеку, он прежде всего друг, и
товарищ, где вы можете проговорить любую тему, где вы можете спокойненько обсудить то, что вас беспокоит, не переживая, что человек, ох, сейчас на меня обидится, отвернется, и все пропало. Нет, здесь именно такое вот тишь да блажь, да, как говорится. Так что, мои дорогие, счастливая семья. Семья, кстати, очень такая дружественная, да, вот это к вам идет. Но, еще раз говорю, да, если вы в отношениях, то здесь перемена именно будет в вашем партнере. Ну а если вы не в отношениях, то знаете, что один из ваших ухажеров, он будет не совсем честный. Но опять же таки, относиться с переживанием к этому не нужно. Это вот как именно такой пинок для ваших других обожателей. И следующее, последнее, третье, да, что вам будет дано. Но здесь однозначно вам дается успех в жизни и достижение той цели, к которой вы стремились. Здесь вы смотрите вправо, это очень хороший знак. И у вас, смотрите, на сегодняшний день, вот вы стоите, у вас есть мечта, у вас есть какие-то, может быть, желания, хотелочки, но они какие-то ограниченные, они, ну, скажем так, вы смотрите, там, видите какую-то часть мира, да, вот сугубо, да, вот что вы там видите вдаль. А вам предлагается выйти на новый уровень и посмотреть не на мир, а на, не знаю, на весь земной шар, на Вселенную, да. То есть у вас расширение кругозора идет. И второй момент – это перспективы, которые к вам идут. Здесь у вас вышел вообще жираф. С одной стороны у вас лев за спиной, а здесь у вас такой жираф с длинной шеей. То есть у вас действительно поменяется вот все. Вы станете намного выше, вы станете видеть дальше, вы станете понимать лучше. Вам откроется, куда и к чему вам следует двигаться. Поэтому, мои милые, перемены очень хорошие. Я не вижу, что у вас заберут что-то лишнее. Я не вижу, что у вас заберут там что-то из жизни для вас важное. Заберут людей, которые вам мешают, которые вас разрушают. Что вам дают? 3 дара, прекраснейшие 3 дара, которые помогут вам почувствовать себя человеком нужным, важным и, самое главное, счастливым. На этом мое гадание закончено. Спасибо всем за внимание. Всем пока-пока.